Средства для воротничков. Сын у меня школьник, носит в школу белую кофточку трикотажную с длинным рукавом. Ну, воротничок грязный, да, но ребенок в своей белоснежной кофточке занимается искусством. Рисует на уроке, рукава приходят черные, просто черными красками, довольно счастливый, но стирать это, конечно, большая проблема, и никогда у меня это не отстирывалось. Сейчас вот предварительно перед стиркой, ну, естественно, для белого белья это хорошо, но предварительно обрабатываю манжеты и воротничок вот средством для манжет, спреем. Немножечко, наверное, минут 15-20 это лежит, пока порошок, если я сухой, то пока вот он активируется, и пока работает это средство, ну, рукавчики у нас белые, ходит белоснежной кофточкой. Спасибо.